Sweet. And two in between. You shouldn't even be in the outside lane. Что случилось? О, авария. Ты видел, да? У меня заснялось. О, я что-то не видел. And the first one being talking about retirement savings and improving that for middle-class Americans. And so they're proposing that automatic. So then you don't like lose 10 years because you forgot to even consider it, or you didn't want to take the chance of losing more from your pay. Opting out is... Блять, пиздец, сука. По этой ехать до самого... Oh my God! Внимание, снижайте скорость. Нормально, хорошо.
сказали. Все, давай, в отбойник, в отбойник. Тихо. Смотри, тормоза показали. Так, Как я вовремя затормозила. О, этого тоже задели. Сохранил. Ространснадзор проведет проверку в московском аэропорту Шереметьево в связи со сбоем доставки багажа и еще технику пожарных. Президент Владимир Путин заявил о готовности оказать Греции помощь в связи со стихией. По данным посольства нашей страны в Греции, российские граждане не пострадали. Ассоциация турпомощи в свою очередь сообщает, что Кто-то пидор. Рязани его, я сейчас выйду, я его убью, блядь. Скотина, блядь. Хорошо, я, блядь, увидел. Крикни ему, брат, шум, пидор ебаный, блядь. Ох, да огонь, ебать, у него там, блядь. Да у него тоже, блядь. Мы не будем никогда не исполнять, и так сердце, блядь, остановилось. Леш, перестань, что ли, блядь, а? Будет, все, оставь его в покое. Он не даст сейчас ничего, не даст. А он не видел, мы в мертвой зоне были. Леш, ты не И что, мы будем всю дорогу этого, что надо? Ты долбоёб, блядь, ёбаный, блядь. Дебил, ты, блядь, Останавливайся. Да ладно, вам езжай уже, блядь! Да, кто?